Мы валим на тачке на капендосе люди страшно Капиндос блять а жопу кидает тихо-тихо <реклама> там это скрыть Я тихо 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 Блять, тут

И да что, вторая сейчас? Не А, не Ебать, страшно, люди, блядь. Оооо Ебать она подпирает нахуй. Тихо, тихо, бревно, бревно. А что ты переживаешь? Нормально? короче ты туда отъедь жопой короче не вот туда заедь жопой а я короче стану сниму а ты вот по бочине пройди окей в смысле да. по бочине пройди? ну короче смотри вот туда отъедь жопой и короче разовись и бочину вот так пройди пройдешь да. на руснике не ну короче блять возьми вольни короче бочков понял Ой, сука. Что, зади, нет? Что не Ебать, дрифт нахуй. Короче, был такой маленький ролик, люди, про Капендос в Украине, в Киеве. Вот такие вот тачки и так наваливают. Это же редуктор не заваренный, да? Нет. Не на заваренном С 1.1 объемом двигателя. С 1.1, да. Охренеть просто. Жопа. у меня, конечно, полный рот пыли, блядь. Ебать, камни как летят. Ебаный рот. Все в пыли, блядь. О, блядь. Ебать. Капиндос, блядь. Капиндос валит. Блять, она валит, реально она валит. Пиздец просто. Наебал. А сцепуха нормальная? Да, новая. Новая сцепуха? Новая сыпуха. Охуеть. Пиздец. Пиздец. Вот советские машины, бля. Ушак такой, бля, спортивный. Так ближе, ближе. Что, хаман? Что это нихуя сильно моторспорт моторспорт <свист> надо даже блять стрелять как моторспорт блядь. охуеть просто просто жопа охуеть Короче, вкратце, так люди, такой капитоз даже на коже, бежевый, блядь, охуеть <с> Пробегом да, 6,5, да 160 на спидаке Кожаные карты Это какая резина у нас стоит? 15? 13, 13? 13 Сгнил, конечно, но нормально, в принципе Впереди лысая Моторчик у нас 1,1 Охренеть просто. Просто охренеть. Класс. Да, люди, вот такой вот копентост Копеечка живет. С выхлопом прямым, бля. Класс. Короче, был такой мини-дрифт на копейке. Кому понравился видос, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, не пропускайте следующее видео. Всем спасибо, пока!